La France a été frappée parce qu'elle est depuis longtemps au premier rang de la lutte contre le terrorisme en Afrique, en Irak, en Syrie. Франция стала целью террористов, потому что она уже долгое время активно борется с терроризмом в странах Африки, в Ираке и Сирии. La France a été frappée parce qu'elle est depuis toujours au premier rang du combat pour promouvoir la démocratie et la liberté. Франция также стала жертвой нанесенного по ней удара, потому что она издавна находится в первых рядах в борьбе за свободу во всех ее проявлениях и за демократию. Toutes les autorités de la République sont mobilisées. L'état d'urgence a été proclamé. Les mesures de sécurité ont été renforcées sur tout le territoire français. Un deuil national de 3 jours a été décrété. Мобилизованы все службы Французской Республики. Было объявлено чрезвычайное положение, и по всей стране был объявлен трехдневный траур. J'exprime la gratitude des autorités françaises, de l'ambassade de France et de la communauté française de Russie pour les très nombreux messages d'émotion et de solidarité transmis dès cette nuit par les plus hautes autorités russes et par la population russe. Я выражаю благодарность французских властей и французского сообщества в России за многочисленные сообщения сочувствия и солидарности, переданные уже этой ночью высокопоставленными представителями российских властей и российскими гражданами в связи с трагедией. Le président de la République, M. François Hollande, l'a dit, la France est unie, debout dans le combat contre le terrorisme sous toutes ses formes, où qu'il se produise. Президент Французской Республики Франсуа Олланд сообщил, что нация Франции едина в борьбе против терроризма во всех его формах и во всех его проявлениях. Et le combat de la France contre la barbarie sera impitoyable sur tous les terrains. Les terroristes doivent savoir que la France ne se laissera pas impressionner et restera libre, debout, dans la défense de ses valeurs. Он также сказал, что борьба с варварством во всем мире будет беспощадной. И террористы должны знать, что им не запугать Францию, и она продолжит свободно отстаивать свои ценности. Merci. Спасибо. Vive la France!